Всем добрый день! Мы находимся в городе Керчь. Первая береговая линия. Классный проект. Я вам сейчас все расскажу. Это ремонт от застройщика. 30 тысяч квадратный метр. Обустроенная комфортная зона кухни. Диван. Здесь зонирование тоже сделано. Тут спальня. Сейчас самая фишка. Вид на море. Смотрите. Я уже хочу здесь жить. Это боковой вид с моря. Чуть попозже покажем вам. Посмотрите, это будет первая береговая линия. Здесь есть еще квартиры, можно выбрать. Хотите, чтобы я подобрала вам выгодное предложение? Меня зовут Юля. Пишите, звоните. Все мои контакты в описании.